надо проехать 100 километров. Ну, не знаю, на улице пурга, метель. Не знаю, что получится. Когда выехал, было 92% зарядки. Вот проехал уже сколько? 4 километра. Да, 4 километра. Проехал уже 25 километров. На улице пурга. Видимость ограниченная. Скорость минимальная. Больше не поедешь просто. Ну, запас хода еще 114 километров. Видимость, конечно, вообще практически никакая. Видно, конечно. Вот. Минус 2 на улице. Вот. Еду со скоростью такой, какой вообще максимально ехать. Быстрее просто не получается. Ну и проехал уже сколько у нас тут? 34 километра. Вот. Еще срасходовал даже половину запаса батареи. 49 километров. 59 запас батареи. Проехал уже 57 километров. Половину ресурса батареи уже израсходовано. Показывает, что 72 еще проехать смогу. Посмотрим. Переключился на показ расхода мощности. Ну вот, видно, что 18 киловатт на 100 километров сейчас расход идет. В принципе, так, еще нормальный расход. Проехал 79 километров, запас хода еще 33 километра. И видимость на улице, конечно, вообще никакая. Местами вообще ничего не видно. Вот. Метель на улице метет, завывает все. Видимость вообще никакой, ноль практически. Еду скорость вообще минимальная, можно так сказать. 50 километров вообще ничего не видно. Куда ехать, вообще непонятно. Вообще ужас какой-то. Ну, 24% зарядки осталось, 27 километров. Вот. Еду в штатном режиме. Похоже, что доеду без проблем. В принципе, уже проехать осталось немного. Вот. Уже подъезжаю к городу. Вот. Ну, пурга как бы есть. Местами метет, местами нет. Вот уже въехал в город. В принципе, можно сказать, что уже приехал. Проехал 92 километра. Осталось 21 еще. Пишет, что на зарядку поставьте машинку. Вот. Ну, осталось проехать километров 5, наверное. Того, наверное, меньше. Вот такие вот дела. Ну вот, уже подъезжаю. По-прежнему 21 километр показывает. Все, приехал. И что мы имеем? Мы имеем запаса хода 21 километр. Вот. И проехали мы 92 километра. Ну и 103, можно сказать.